Всем привет! В общем, ревизия у нас моторчика. Такие вот моторчики, похожие на Ford Focus, Ford Kuga. В общем, у кого Valio называются. Дворники кузнечиком. Очень часто шестеренки из-за недостатка смазки. У нас шестеренки ломаются там. Значит, мы его разберем и смажем. Второй вопрос. Дренаж проверил. И сейчас заглянем вот туда. Вот там у нас очень много мусора. Мы сейчас его попылесосим. Если видно, вот таким способом мы сейчас туда шланг почти полностью туда засунул. Теперь проверяем, что там вышло. Сам не вижу, потому что тут только если засунуть камеру туда, можно увидеть. О, совсем другое дело. Ну, если приблизить, что там у нас более-менее чисто. Но было очень много мусора. Визия подушек. Засовываем эндоскоп. Хорошо осматриваем подушки. Ташток у нас. Вот в этих местах она рвется. Вот после шайбы. Сейчас вот шайба. И рядом сантиметр где-то один. Вот есть полоска даже. Но еще разрыва нету. Вроде все хорошо. Смотрим здесь. И колесо вывешено сейчас, зазор появился. Вот есть видно, как оно место ударов идет. Смотрим. Вот оно. Так, сегодня несколько дел делаю сразу же заодно. И все-таки моторчик ревизию мы проводим, как я говорил. Откручиваем и смотрим. Пройдусь по надписям. На самом корпусе номер W 1, 2, 3, 4, 5, 08, 21, 92. Тут год выпуска. Рено пишет Valio. Двигатель электро. Имеет у нас похожий номер, но немножечко не такой. W 1, 2, 3, 4, 0, 24, 699. Это у нас номер двигателя. Это у нас левая сторона. Так как передаточные числа либо в двигателе отличаются, либо все-таки в корпусе. Ну, в общем, скрываем корпус. Есть у нас проблема такая. Корпус на герметике сидит плотно приклеенный. Опасно его вскрывать, его можно поломать. Мы сейчас попробуем. Вот есть дырочка, возможно, через нее можно масло добавить туда на шестерни. Здесь наклеечка темно-серая была. Я ее снял, тут технологическая дырка. Теперь мы туда белую смазку. Думаю, этого достаточно будет. 25 грамм смазки пошло туда. Поэтому не рекомендую вскрывать. Если у вас разлетелась шестеренка, думаю, что скорее всего замена в сборе. Болтики еще не закручивал. Вот видите, пытался открыть, надломал чуть-чуть. Все, запускаем дворники. Попробуем этот процесс снять. Видно, не видно. Вот она смазка. Тут тоже работает. Вот так пусть холостом поработают немножко. Продолжаем разбирать. Смазал немножечко, поддевший отвертку снял. Сначала маленькой вот здесь вот, потом большой снизу. Снял мы стопорное колечко. Сейчас будем снимать сальник и пытаться там тоже все смазать. Одно колечко металлическое, второе колечко, ну это стопорное. Тут осталось у нас, где оно? Резинка. Аккуратненько, чтобы не порвать.
И будем пытаться туда набить смазки. Есть. Вот так вот резиновое колечко. Тут видим втулочку. Набил я смазку туда несколько раз. Ставивши резиновое колечко и шайбу, прижимал туда. Оттуда вылазила черная смазка. В общем, немножко да попало туда. Все, собрал, идем устанавливать. Смазка там есть. Везде смазка есть. Здесь заклеена дырка. Еще бы здесь просверлить дырку. А лучше в этом районе. Просверлить и туда смазки. Иду на беспрецедентные меры. Сверлим дырку напротив штока. Сейчас возьмем пылесос, чтобы туда не попало. И смажем и заклеим дырку. Так, дырочка есть. Сейчас мы будем туда забивать смазки. Пошла смазочка. Я думаю, разойдется немножечко. Еще 20 грамм смазки. Готово. Идем подключаем и смотрим. После этого дырочку загерметизируем. Моторчик работает. Смазка отсюда не лезет, но надеюсь, она хоть немножечко попадет на шестереночки. Все работает. Все готово. Идем устанавливать. Проверяем дворник. Сервисное положение. Нижнее положение. Нормально, тут не касается. Все окей. О, тут мусора нету почти. Нету, там далеко. О! Чистота. Аж на ту сторону видно. Полностью все залито литиевой смазкой. Запшикано с баллончиком. Аналогично с этой стороны. Так как тут вода стекает с жабо прям сюда, и вот там в углах она скапливается. Все полностью заантикорено, так сказать. Идет уже процедура сборки. С этой стороны аналогичная процедура была с моторчиком. Ой, чуть гаечку не потерял. Точно так же рассверлил, точно так же смазал. Точно так же тут разбирал, смазки набивал на втулочку. В общем, все будет окей. Вот возможное место стука. Мы его пытаемся поджать. Я сейчас продемонстрирую. Машина стоит на пенечке, то есть как будто бы на 4 колесах стоит. Донкрат у нас свободно, не прижимает. Вот, вставляем монтировочку. Вот сюда. Но с той стороны сильно люфт был. Я не уверен, что поможет, но тем не менее. Пробная проездка. Сделал тюнинг один. Ну, не тюнинг. В общем, все стуки ушли, отчетливо стало слышно другие стуки. Сейчас мы проедемся. Я слева уже сделал, справа еще не делал. И сейчас расскажу, что я сделал. Крутили болт такой. Вот такая вот, просто как бы Жигулевская или от Ланоса. Да его. В общем, тоже от тяг стабилизатора шайба, которая одевается на болт, и она будет поджимать. У нас сайлентблок лучше, потому что она такую форму имеет, выгнутую. Теперь мы подключаем эндоскоп и смотрим, как там и что у нас там. Видно у нас сайлентблок, видно втулочка металлическая возле болта. И шайба оригинальная втулочку, сайлентблок, получается, гуляет. А тут получится, что одна шайба вожмет сайлентблок, новая, а старая, в принципе, упрется все равно в эту втулочку. То есть сайлентблок подожмем на миллиметра 3. Болт у нас не по центру. Сейчас я попробую вычислить, в какую сторону надо нам двинуть. Вот. Вот я монтировку вставил так и давлю в сторону радиатора. Вот таким образом.
Вот так вот и будем затягивать. Нажал, отпустил. Нажал, вот так оно должно быть. Отпустил. Но не по центру закручено. Отчитываюсь по результатам инспекции своей по поводу дворников, подушек там и тому подобному, сайлентблоков. В общем, сейчас вообще все полностью в идеале, пацаны. Полностью в идеале сейчас все. Блин, думал, переезд открыт. Переезд закрыт, а зеленая машина ушла направо. Ничего абсолютно не стучит. Просто вообще. Последний стук, который остался, это был в опорных подушках. У нас со временем, наверное, резина сжалась, стерлась, я не знаю. Но был стук реально. Но он был глухой, резиновый. Что я сделал? Я ослабил все подушки, кинул машину с донкрата, то есть спустил. Прижалась хорошо стойка и подушка к чашке, к стакану самому. И тогда закрутил. Перед этим, если на весу закручивать подушку, тем более бэушную, получается так, что болты настолько слабые, что можно сорвать, поэтому я не рисковал и сильно не затягивал. А когда подушечка придавлена, я затянул правую сторону и левую, грубо говоря, перезатянул. И все окей, стуков вообще никаких нету. То есть стук похожий на втулки стабилизатора, наверное. Либо немножечко надорванные сами подушки. В общем, всем спасибо, всем удачи, всем пока.